по родственников. Я напомню немножко о нашей земле многострадальной, которая практически вот, вторая мировая прошлась с востока на запад, с запада на восток дважды огненным катком. И, естественно, остались места и массовых расстрелов мирных граждан, места, места неизвестных захоронений военнослужащих, как обоих, ну, множество армий, которые воевали здесь, на этой территории. И могилы, скажем так, осталось множество могил, которые по тем или иным причинам они просто пропали, визуально хотя бы пропали. И вот по статистике на сегодняшний день у нас порядка 28 тысяч могил числится, и могу смело сказать, что еще столько же не числится, то есть не стоят на учете. Естественно, они там находятся в посадках, в полях, в каких-то забытых местах, где уже просто по тем или иным причинам просто визуальный, скажем так… Визуально уже не отображается. И поэтому очень важно. Именно когда люди обращаются с такой информацией. Вот я знаю, ну, например, там бабушка обращается, что у меня в, в огороде вот лежит э, красноармеец. Вот мне мама рассказывала, что он там бежал, его убило, она его похоронила, даже документы остались. Но она куда не ни ходила, никто ей не мог помочь. В данном случае мы всегда реагируем. Мы обращаемся оперативно, ну, во-первых, официальным каналом на местную власть, на, на область. Естественно, обращаемся к нашим общественникам, которые никогда не отказывают и выезжают на место, фиксируют все факты и уже как бы ставится в работу, что с этим делать. Также Например, обращаются граждане, пытаются иностранные граждане или внутри нашей страны, которые пытаются найти место захоронения своего деда, прадеда или близкого человека. Почему? Потому что нет до сих пор, к сожалению, базы данных, где можно найти фамилию своего близкого и установить, чтобы в какой-то канун какого-то дня отдать дань памяти и приехать возложить цветы. Тоже обращаются такие обращения множественные. Опять-таки мы обращаемся к нашим поисковикам, которые во многих регионах, и они отрабатывают эту информацию. Оперативно приехали приехали на место, фактически, как это отображается, приехали на место, сфотографировали памятник, предоставили нам, мы уже ответили человек, который получал запрос. Поэтому данное сотрудничество очень эффективно, оно показало свою работоспособность, поэтому надеемся, что данная линия, именно обращение граждан, я хотел бы усилить и поставить акцент, чтобы обращаясь, чтобы граждане все-таки обращались на эту линию, сообщали о всех фактах выявления, вандализма и других каких-то случаев, да просто консультации. То есть звоните, мы с радостью воспримем вашу информацию. Мало того, что эту информацию мы будем систематизировать и обобщать, и поэтому это может послужить поводом начала каких-то комплексных работ.